Я приветствую всех трейдеров. С вами Аркадий Романович. Сегодня у нас большущий, вот такой даже не помещается в камеру, вебинар, где я покажу все свои системы, стратегии, приемы, паттерны, потому что будет большой тренинг. Вот такой еще раз, да? Видно? Нет? Не видно, да? Вот настолько большой. И слева у нас золото, справа индекс NASDAQ. По NASDAQ бычий рынок. Мы продолжаем вчерашний восходящий тренд. Вчера мы здорово с трейдерами прокатились по тренду. И сегодня есть потенциал до вот этой зоны. Это очень важный уровень 12570 с копейками. Важный экстрим. Посмотрим, придет ли туда цена. Да. Сейчас мы видим паттерн, видите, симметричная, как раз здесь у нас окно алертов, симметричная двойная вершина, ровная, идеальная. Но здесь я не рассматриваю продажи, почему? Потому что нет уровня, ничего, поэтому пока в стороне. Давайте еще бросим опережающий трейдер на отдельный график, обзор рынка. Например, откроем график. Откроем график золота. Чистый график, да? Берем разделители. Все это дело нам не надо. И бросим опережающий трейдер. Опережающий трейдер. Здесь мы можем прописать инструменты, да, по которым хотим, чтобы робот искал сигналы. Я быстренько поставлю, скажем, такие подходящие настройки. Все, опережающий трейдер готов. Переходим на минутку. Добавим инструменты, которые нам могут быть интересны, или просто, чтобы в качестве демонстрации это увидели. Кроме текущего, да? Текущий нельзя, потому что мы на него ставим. Давайте добавим евро-USD, добавим GBP JPY. Добавим доллар-иену. Что еще? Золото, да. Золото. Запятая. Там запятая стоит. Не вижу. По-моему, здесь точка стоит. Запятая. Запятая. И так мы можем прописать столько, сколько возможно, да? Кто у нас еще? Евро-иена давайте. Фунт иена. Доллар-канадец. Австралиец. Доллар. Ну ладно, достаточно. Этот список может быть бесконечным. Так, вроде все, да? Да. Нажимаю вот так ОК. И вот они появились, видите, да? Поэтому как только будет сигнал, у нас будет соответствующее уведомление. И мы это дело с вами услышим. Угу. То есть нам не надо на эти инструменты смотреть, а робот будет сам мониторить, и потом, когда получим сигнал, мы нажмем, ну, например, на доллар-канадец, так, хлоп, и здесь мы увидим паттерн, который робот обнаружил. Если мы хотим закрыть, то мы опять нажимаем доллар-канадец, и робот закрыл. Все, и пока можем вот так вообще убрать в сторону, нам не нужен. Потому что основные мои графики — это золото, NASDAQ. А опережающий трейдер может работать на любых валютах.
Поэтому сегодня мы тоже будем за ним в таком фоновом режиме наблюдать. NASDAQ откроется через 20 минут. Это важно, да, время открытия. Готовимся купить индекс NASDAQ. У нас тест уровня, тренд фильтр зеленый. Наблюдаем. Открываем покупку. По-прежнему в зоне buy, даже если рынок чуть ниже ударит, все равно я буду рассматривать покупки. Да, абсолютно. Все, я закончил первый трейд дня, первый лосс. И дальше наблюдаем. По-прежнему наблюдаю за возможностью купить. TCL по золоту. Нету ничего. Не надо бояться перезаходить в позицию. Это нормально. А пока нет сигнала на то, чтобы перезайти. Его может и не быть. Но пока у меня нет причины быть продавцом. Да. Очень важно сохранить максимальный фокус, да? Стоит только на минуту потерять внимание, и все, ты поплыл. Поэтому здесь нужно максимально сфокусироваться. Мы видим TC Buy. Но пока непонятно, как я его могу торговать. Уровня нет, ничего нет. Где-то в центре. Золото протестировал уровень. Мы видим TCL. Пока тоже непонятно ничего. Какая-то V-форма, видите? Мы ударились, тут же отскочили. Вчера тоже был такой неопределенный график золота. Пока сегодня продолжается динамика. Такая вялая динамика. Может быть, вялая динамика. Ну, может быть, будет здесь паттерн. Да, тест уровня, стрелочный паттерн. И при определенных за мы можем продать.
Сейчас NASDAQ начнет летать. Это самое хорошее время. Вот когда такой более пассивный рынок, да, здесь он вроде взлетел и кажется, что ну вот, началось что-то. И потом... Но на открытие, как правило, все нормально. Ну, по статистике все свои профиты я делаю с 16 до 17-30 где-то. Основные. Точнее, не профиты даже, а входы основные, которые ведут к профиту. Потому что вчера, например, по NASDAQ был вход, один вход, одна сделка, которая принесла довольно неплохой профит. Я вошел здесь, ой, вру, нет, правильно, здесь как раз с трейдерами в закрытом чате и вышел здесь. То есть один трейд всего лишь. Но когда был вход, если мы посмотрим на время, это 17 часов с копейками по Москве. То есть вот сейчас самое такое время, вот до 5:30, тем более сегодня пятница, до 5:30, ну до 6, ладно, идеальная возможность сделать деньги. Летом, в принципе, рынки прекращают активно торговаться раньше, поэтому не стоит сидеть у экрана после 6 Москвы. То есть мы сегодня поторгуем, ну еще час, наверное, может быть 1,5, и мне нужно вот за этот час отключиться от всего, да, в течение этого часа и только быть здесь. Поэтому многие думают, если ты внутридневной трейдер, тебе надо целый день сидеть у экрана. Нет. Зачем? Ты заходишь, вот, например, по NASDAQ зашел в 17:00. Если поперло, ты просто сидишь или там оставил компьютер и вечером пришел и снял профит, потому что если это трендовый день, которых бывает немного, но их примерно 2, 3, 4 дня в месяце, все, ты сделаешь кассу. Поэтому вам не надо сидеть много. Особенно новеньким, 1,5-2 часа это потолок в день, сидеть у экрана, торговать именно, да. Что-то тестировать, не торгуя, да. Там что-то записывать, пометки на графике, да, но не торговать, потому что будете торговать, только развивать в себе убыточные привычки. Еще важный момент, вот мне часто трейдер говорит: Аркадий, а вот у тебя там был паттон же, вот голова и плечи, ну по золоту сейчас. Я не торгую этот паттон. Не потому что он плохой, я его просто не торгую. Он не входит в мою рутину, потому что его, ну скажем так, я могу видеть очень много. У него нет таких четких очертаний, как есть у моего TC сигнала, у TC buy сигнала. Я его вижу, он формируется одинаковым образом. А голова и плечи, ну по-разному я могу его воспринимать. Поэтому я автоматизировал вот эти паттерны, опережающие вот эти. Вот они. Потому что когда ты ищешь руками, можно, но все равно где-то по-своему будешь смотреть. А когда тебе робот говорит, вот, например, двойная вершина, да? Я такой не торгую. И то, что рынок упал, фиг с ним. Это не моя торговля, не та ситуация, откуда я делаю в основном деньги. Понимаете, да? Нужно быть настойчивым на тех ситуациях, откуда вы делаете деньги. Еще раз, запишите. Быть настойчивым на тех ситуациях, откуда вы делаете деньги. Даже если в какой-то отрезок своей торговли, карьеры, это не так работает, как вам хочется, это нормально. Будьте более настойчивы в том, где вы статистически делаете деньги. Я знаю, что статистически в таких ситуациях я делаю деньги. Угу. Вот и все. Но мы не можем гарантировать, что в конкретном случае мы сделаем деньги. Поэтому настойчивее там, где у вас уже есть прецедент успеха. В плане ситуации, да? Вот это идеальный сигнал. Но если бы здесь был уровень, тогда да, sell без вопросов. Но здесь нет уровня, поэтому я не торгую. По золоту был buy сигнал в начале дня, но это было, как раз я готовился к трансляции. Вот он, идеальное дно. Смотрите налево. Тест уровня, сила сигнал номер 1, стрелочная сила сигнал номер 2, дно, сила сигнал номер 3 и потенциал соотношения до уровня 40, стоп 30, ну на самом деле не такое соотношение. Уровень, видите, появился с 30 минутки. Готовимся купить, возможно, Gold, NASDAQ, начинается активность, поэтому я весь ухожу в себя. Смотрим на NASDAQ, не торопимся.
Потому что бывает, ты ждешь, готовишься на прицеле уже, вот сейчас покупка, потом бум, за секунду рынок обратно ушел, отмена. Либо есть вариант не торговать, когда вот 16:30 за 5 минут до, 5 минут после. Вот эти 10 минут дать рынку, пусть он походит, выплеснет все, что накопил, что накопили американцы, да, и потом торговать. Здесь этот вариант тоже возможен. Наблюдаем. Но у NASDAQ есть хороший потенциал, да, уйти до красной, следующей красной линии. Наблюдаю. То есть красная зона, точнее. Красная линия. Золото в зоне крутится, но пока там ничего определенного нет. Покупаем. И вот наш тейк. Вот здесь. Он чуть выше упал, но по факту мы поставим его сюда. Вот здесь. Или заберем деньги. Пока пусть стоит как есть. То есть одна позиция, заходим. Да, дальше будем, возможно, раскручивать эту спираль прибыли. Здесь есть одна причина. Я немножко затупил, когда не вошел на этом баре. Да? Кое-что я не успел визуально, да, отследить, но ничего страшного, не проблема. Самое главное, я в позиции. Сейчас я вижу, что вероятность чудовищная, что мы проскочим выше. Более того, если будет коррекция, то шанс еще прибавить. Да, здесь большие шансы, что NASDAQ улетит. Но любая коррекция – это шанс поучаствовать, да, еще. Если он упадет вот сюда, к вершине, две точки, где можем купить еще. Пока только один контракт. Напоминаю, у нас был бай здесь. Вот здесь я вышел, лосс. И потом бай здесь, дороговато. Да, дороговато. Но бывает в момент открытия, когда очень волатильно, ты не можешь прям сразу сориентироваться, это в порядке вещей. Поэтому за 5 минут до, после можно не торговать. То есть 16:30, точнее 16:25, 16:35, просто не торговать, потому что очень быстро, и ты не робот. Да. Вот, например, мой робот, который обладает такой функцией покупки, например, в этой точке, он сейчас нет на этом графике. Так что ждем, может быть, будет коррекция, да? Может быть, симметричная, рынок любит симметрии. Вот она коррекция. Может быть, рынок продублирует и как раз сюда придет. Тоже вариант. Можем купить, не проблема. По золоту тест. Видите, какая-то болтанка, медленно все. Не будем лезть в золото. А вот по NASDAQ я рассчитываю на моментум, несмотря на то, что пятницы менее склонны к тому, чтобы формировать моментум. Да, вот я сейчас кручу в голове. Понимаю, что опоздал с покупкой. Ладно. Ничего страшного. Когда вы покупаете на пробой, не надо бояться, если рынок корректируется потом. Вот пробил и восстанавливается. Это нормальное явление. Да, не бойтесь.
Не спешите в страхе, все, крою, пошло, закрываю. Нормально, вот сюда это нормально. Если уйдет ниже, это плохо. Мой стоп очень далеко, мы видим стоп в пунктах 70, это даже выше предельной границы, поэтому я сказал, что я немного опоздал. Вот если я здесь покупаю, мой стоп 50, ну, нормально для волатильного рынка. И разница, видите, в 1 минуту буквально, но какая в пунктах, да, разница. И тогда бы мой тейк был бы не тут, а вот тут. И все было бы намного выгоднее. Но когда торгуешь с трендом на пробой, ну, опоздал, ничего страшного. Не надо вешаться из-за этого. Разворот на вершину у нас по золоту. Тест уровня, разворот на вершину. Но золото очень медленно ходит. Сейчас прямо вот в момент настоящий. Поэтому пока мне непонятно, как его торговать. Очень сплюснуто все вокруг уровней. Зажато. Не знаю. И не бойтесь быть аналитиком, не бойтесь анализировать обстоятельства, да, или вот порассуждать, как я. Не надо, что, ой, а что я рассуждаю пустоту. Аркадий говорит, надо выкинуть из головы все мысли и торговать только то, что видишь. Я буду торговать только, что я вижу. Круто, но немножко включите аналитическую составляющую, посмотрите на то, как себя ведет цена. И в первую очередь, вот мы вчера с трейдерами говорили, на мой взгляд, самый важный момент для моих профитов. Вот если вы хотите знать, какой самый важный момент для моих профитов, это скорость. Скорость изменения цены. Вот чем активнее движется цена, да, тем больше шансов, что я сделаю деньги. Вот, например, по NASDAQ. Сейчас активно движется, да. Шансы есть, что я сделаю деньги, довольно большие по золоту. То есть я действую хуже в таком вот неопределенном рынке. Это всех касается трейдеров, но мало кто из новеньких особенно учитывает этот фактор, этот критерий анализа. То есть ты анализируешь не только, по тренду мы или во флете, да, вверх идем или вниз, есть уровень, нет. Это понятно, но какое состояние рынка в плане динамики, он подвижный, нет? Если у него карман, здесь есть карман по золоту, пока нету. Максимум дня здесь. Да, круто продать от максимума дня, но волатильности нет. Средний ход, средняя скорость изменения цены 25 пунктов за последние 25 минут. Ну пусть он разгуляется, и может быть тогда мы будем атаковать. Например, если пробьет эту полку, может быть будет шорт. Почему нет? Наблюдаем за NASDAQ. Давайте я это удалю. Мы видим, что рынок продолжает расти, не скорректировался. Это даже хорошо. Точнее, это неплохо и нехорошо. Нормально. Моя цель здесь. Если дойдет, это будет хорошее соотношение, почти 1 к 2. Если сейчас скорректируется, на коррекции можно купить. Здесь нет пока ничего по золоту. Есть разворот на вершину, но больше ничего. TC идеально работает, видите, во флете. Помните, S, сигнал, контекст. Сигнал равно контекст. Сейчас какой рынок? Боковой преимущественно, да? Что будет работать в боковом рынке? Какой сигнал? Стрелочный. Видите, идеальные точки входа, идеальные точки входа. Ну и понятно, что не все эти стрелочные мы можем принять, в зависимости от того, есть ли у нас карман, потенциал и так далее. Но вы будете видеть отработку во флете. Примерно минимальная граница где-то 60, максимальная где-то 80. То есть 6-8 из 10 будут профитные, торгуя боковики от уровней. Угу. Посмотрим. Еще раз, всегда важно держать в фокусе основную цель, иметь одно ключевое решение. Не несколько, что я здесь покуплю, здесь продам, здесь куплю, здесь продам. Не работает. Очень много энергии, и практически будете либо в нуле, в лучшем случае, либо будете терять деньги. То есть должна быть основная идея, либо вы торгуете на разворот,
Либо вы торгуете на пробой продолжения, либо вы ждете коррекции. Основная идея с большим потенциалом. Угу. Это очень важно. Если у вас нет основной идеи, у вас множество идей, и вы можете подумать, что ну, я куплю здесь, продам здесь, куплю. Это работает порой хорошо в боковиках, да, когда рынок прям вот четкий такой канал, да, но это отдельная история. В большинстве случаев лучше иметь конкретное решение. Да. Вот, например, по NASDAQ у меня никаких нет планов продавать NASDAQ на текущий момент. Они могут поменяться, но для этого рынку нужно преодолеть вот эту область. Уйти вниз, тогда, возможно, что-то поменяется. Но основное пока решение на текущую минуту очень важно. Это buy. Они часто говорят: Аркадий, а как попасть к вам в чат? Можно попасть в чат без системы. А зачем? Без системы нет никакого смысла. Мы там торгуем только в рамках моих систем. Тратить время, что там что-то будет, чертить линии какие-то трендовые, там это прогнозировать, этим не занимаемся. Это пустая трата времени, ну и зачем это нужно? Поэтому только с системой, да, другого смысла нет торговать с нами в закрытом чате. У нас паттерн состоялся. У нас состоялся паттерн по еврофунту. По еврофунту система говорит, у нас паттерн. Давайте перейдем к еврофунту. Паттерн на sell только что завершился, и это зона sell. Область продаж. Вариант А мы можем продать сразу. Да. Вариант Б мы можем дождаться здесь дополнительного сигнала. Мы видим, сегодня уже один был шорт, идеальный. Да, сейчас снова очень похожи паттерны. Да, хорошая зона sell. Стопы за структурой, вот здесь, за уровнем. Можем взять Фибоначчи. Здесь будет наш стоп. Лучше не ставить за экстрим, подальше. И, скажем, взять, да, середину между этими уровнями, и это sell. Если мы здесь продаем, то минимум-максимум 38,2 как раз граничит вот с этой зоной, этот первый тейк. И кажется, что соотношение вроде не такое большое, но вероятность отработки очень высокая. И за счет высокой вероятности отработки этого паттерна и ситуации, когда отрабатываются все тейк-профиты, вот как здесь, например, sell, раз, два, три тейк-профита, либо периодически мы используем расширенный, если торгуем по тренду, 161,8, вот этот тейк. Таким образом, у вас соотношение может быть не там 1,5, а 1 к 3, может быть, даже. Посмотрите, рынок ныряет прям идеально в эту зону. Да. Еще раз, еврофунт я не торгую, поэтому это минутка. Поэтому не рассматриваю sell. Давайте оставим этот график, к нему мы вернемся. Просто все вот так оставим. И посмотрим потом, как это все дело отработается. А пока к золоту. Да, иначе я прозеваю тогда свои сигналы, если буду смотреть на то, что не торгую. Так, по золоту у нас паттерн был дно, неинтересный совершенно. Рынок потихонечку ползет вниз. Пока нет вариантов ни на sell, ни на buy. Давайте посмотрим налево. Я не вижу пока вариантов, как я могу заработать по золоту. Совершенно. Еврофунт, кажется, все, Аркадий, паттерн не отработан. Это все зона, да, где паттерн может отработаться легко, мы не должны уйти выше исходника. Но, на мой взгляд, шикарный просто паттерн. Вот то, что сейчас мы наблюдаем. Давайте я уберу вот эту линию, две, они мешают. Так, нам поставим. Уберем, да, ну вот, стало лучше. Вот, и точка Б,
да, скажем, вот эта зона фиксации прибыли. То есть мы не стараемся быть, знаете, как, ну все, я здесь поставлю тейк, больше ничего делать не буду. Хрень собачья. Вот зона take profit. То есть, если он ныряет, готовься забирать деньги, особенно если торгуешь внутри дня. То есть не надо быть идеально точным. Рынок не идеальный, рынок не такой точный, как трейдерам, особенно новеньким, хотелось бы. Да. Или я могу сказать, вот появился подтверждающий сигнал, вот только здесь sell. Либо я с руки сразу здесь продаю. Нет особой такой критичной разницы. Есть преимущество. Иногда бывает, ты не продаешь, и потом бум, на одном баре цена улетела. Да. Так что зону тейков вот здесь. Вот. Плюс-минус. Вот скажем, середина. Да. Вот здесь. Если я продал в середине, выше, ниже, не критично, либо с подтверждением. Здесь, вот в этой области я забираю деньги. И крайне вероятно, процентов 60-70 точно, что мы сюда придем. Но это не значит, что в этом случае придем, но в целом это очень вероятное событие. Потому что рынок по флете был импульс вниз, консолидация, ровный паттерн. Мы можем регулировать, скажем так, да, насколько паттерн ровный, все это в настройках делается. И чем он ровнее, тем лучше. Ну, здесь достаточно неплохо все это смотрится. И точка Б, да, потому что все паттерны, если вы новенький, состоят из исходника, который начинается XA, потом у нас идет B, потом идет C и точка кульминации D. Точка кульминации не в конкретной прям тик в тик точке, а вот она зона sell. Еще раз, трейдер может продать сразу, вот как только мы нижнюю границу коснулись. Может дождаться подтверждения, например, более низкой цены закрытия, как сейчас, примерно там же продаст, плюс-минус, либо может продать у верхней границы. В этом нет, скажем, особой разницы, но, на мой взгляд, лучше селить вот здесь, вот в этой области. Да? Это наиболее вероятно, когда паттерн рабочий, цена, ныряя сюда, будет сразу отлетать. Да? Ну и, соответственно, точка B выступает первой целью. Растягиваем сетку Фибоначчи, смотрим и находим зону консенсуса, зону тейков. Вот она, зона взятия профитов с вероятностью 60-80% трейдеры. Да, ну, в среднем где-то 70% до первой цели. Понятно, чем дальше, потому что следующий тейк 60%. Можем смотреть на локальные уровни, если они здесь есть. Да, вероятность достижения снижается, но в трендовых рынках, или когда, например, рынок падал, потом вдруг нарисовал вам паттерн, и вы здесь вошли на sell, это может привести к большому движению с микростопом и с большим тейк-профитом. Вот эти сделки я обожаю, и на это направлен наш сканер, да, который отсматривает сделки с большим потенциалом, точнее, с большим потенциалом по тренду, да, вот в таких условиях, да, и это очень круто работает. У нас есть трейдеры, которые, например, смотрят и на уровни. То есть они знают, где завершится паттерн заранее, да, вот здесь. Они видят это еще, когда цена ползет, у них есть достаточно времени, даже на минутки. И трейдер заранее смотрит на уровни поддержки сопротивления, либо включает. Добавили уровни. Сейчас я уберу Фибоначчи. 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 И вот мы добавили уровни с 30 минутки. Посмотрите, какой идеальный, просто идеальный сигнал стал. Да? И мы это заранее видим, уровни поддержки сопротивления. Соответственно, я могу сказать, я знаю, что вот здесь уровень 30-минутный. Я заранее знаю, что это зона кульминации паттерна. Так что мне мешает сюда взять и поставить sell limit? И я знаю, что это преимущественно с трендом. Что мне мешает торговать только от уровней старшего таймфрейма, будучи на 30 минутки, когда мне и автоматика строит 30-минутные уровни, и автоматика строит мне паттерны. Что мне мешает это делать? Я знаю, где мои тейки, я знаю, где мои стопы. Что мне мешает здесь быть постоянным, системным? Давайте подождем здесь немного. То есть, если мы продаем от верхней границы, которая примыкает к уровню, то вот наш тейк.
Там же, где мы определили, да? Между этими зонами. Здесь мы видим тоже был паттерн вот этой области, но здесь нет уровня со старшего. Я могу добавить сюда 15-минутки, например, и тогда я буду иметь больше возможностей входа от этих уровней. Да, точнее, по паттернам от уровней. Таким образом, у нас получается сила сигнала номер 1 – уровень. Сила сигнала номер 2 – паттерн на sell. Сила сигнала номер 3 – сила сигнала номер 3 что? Правильно, тренд-фильтр. Например, я требую, чтобы мой тренд-фильтр был, если я продаю, либо красный, либо желтый, но не зеленый. Угу. Тренд-фильтр какого цвета? Желтый. Разрешается ли мне продавать от этого уровня, да или нет? Какой преимущественно был до этого тренд-фильтр? Зеленый или красный? Красный. Совпадает ли это с тем, что цена возле уровня 30-минутного на sell и здесь же завершается прямо на этом уровне паттерн? И сейчас мы это видим прямо в реальном времени. Могу ли я здесь быть постоянным? Что еще могу добавить? Что вы еще видите здесь сразу в моменте? Круглая цифра. Посмотрите, какое значение мы тестим. 85 ровно. Не 85, 200, 300, а ровно 85. Который тик в тик примыкает к нашему паттерну. Таким образом, мы имеем 4, первый тейк. Мы имеем 4 условия, которые не подлежат, внимание, скажем, дискриминации. Да. То есть мы не можем по-другому их интерпретировать. Мы видим уровень 30-минутный, назовем это сила сигнала номер 1. Мы видим паттерн заранее. И информацию нам дает робот о том, что паттерн завершен. Да, сила сигнала 2. Сила сигнала 3 это не обязательно, но если совпадает, это прекрасно. То есть не надо обязательно требовать круглого значения. Но если есть, вы можете здесь увеличить объем. Еще раз, я постоянно об этом говорю, если больше очков, скажем так, в сделке, то надо увеличивать объем. То есть сила сигнала номер 3 круглое значение. Почему оно так важно? Потому что трейдеры на это смотрят. Дальше. Сила сигнала номер 4. Тренд-фильтр. Желтый, либо красный должен быть. Какого цвета? Желтый. Подходит, да. Мой тейк здесь, зона тейков. Первый. Второй. Третий. То есть я могу торговать двумя P позициями. Когда условия идеальны, как здесь, надо торговать двумя позициями, где вы берете первый тейк здесь, второй тейк берете здесь, и третий тейк берете здесь, либо ставите расширенный. Да. Есть трейдеры, торгующие 3 позициями, но для начала 2 позиции достаточно. Соответственно, здесь вероятность достижения будет 60-80, здесь она будет чуть ниже, и соотношение, да, если ваш стоп здесь, ваш тейк здесь, ваш вход здесь, до первого тейка больше, чем 1 к 1, да? А до второго 1 к 2 практически. И в среднем вы приходите к значению 1,5, может быть 7, 1,7, в зависимости, да, от того, где вы взяли, чуть ниже, чуть выше. И при процентном соотношении, при вот этих всех условиях, ну, возьмем 60 по нижней границе. Можете ли вы быть статистически прибыльны, торгуя с соотношением 1,5 или 1,7 при 60% прибыльных сделок? Да, нет, даже за вычетом комиссии. Абсолютно. Более чем. И это золотая середина. 1,5 до 2, скажем, да, 1,5, 2. Золотая середина торговли. 60%, может быть 65% прибыльных сделок. Это вообще идеально. Но если 60%, вы гений просто. Если вы можете на постоянке держать процент профитных 60. Не за неделю, не за месяц, не за прошлый квартал, а на длинной дистанции год, 2, 3 в среднем. Но достаточно вам будет 55. Вы думаете, что надо 60, 70, 80. Нет, вам достаточно будет 55, чтобы зарабатывать деньги. Но за счет расширенных тейков вы можете делать больше. Намного больше. То есть ставя, например, не здесь 61, а ниже, в зависимости от ситуации. То, чему как раз вы можете учиться
да, по ходу уже. Понятно, да? Поэтому второй тейк здесь. Если мы достигли первого тейка здесь, мы можем стол без убыток поставить. Абсолютно. Можем ужесточить, можем не трогать его. И все это через тестирование легко да, распознаем это. Так, ну что, пришло время забирать профит по NASDAQ. Давайте не будем крысничать. Нормально. Хорошо. Зашли здесь с опозданием. Да. Бум. 110 пунктов мы с вами взяли. И сейчас тестируем какой уровень? Daily уровень. У нас был один лосс здесь. Потом buy здесь с небольшим опозданием, хотя оно существенно. Либо ты заработал 110, либо 140, разница большая. А всего лишь дело в 1 минуте. И мы готовимся отдыхать пока. Евро-фунт алерт можем поставить на второй тейк, да, чтобы этот момент отследить. И у нас двойное дно было по золоту. Причем можно диверсифицировать портфель. Здесь вы торгуете систему кластер трейдер. Здесь вы торгуете систему опережающий трейдер. Абсолютная диверсификация и систем, и рынков, и инструментов, и вообще принципов, потому что это совершенно другой принцип торговли. Опережающий трейдер. Кластер трейдер – другой принцип торговли. Другие абсолютно разные по своему происхождению инструменты используются. Вот я хочу, чтобы вы на это больше акцентировали свое внимание. И тогда придете к тому, как заработать деньги. А не то, что сел такой и тупо шпаришь по системе, а создать вот эту цепочку событий, логику событий, которая будет понятна для восприятия. И потом уже на основе вот этой цепочки ты начинаешь вырабатывать наблюдать какие-то закономерности, да, какие-то ситуации, откуда приходят большие профиты. Мы знаем, что вот эта ситуация суперприбыльна. Да? Мы знаем, что вот эта ситуация один в один, посмотрите, это фунт-доллар, это евро-фунт в разное время. Здесь мы видим 13:30, здесь мы видим 17 часов. Но ситуация абсолютно идентична, да или нет, да? Вышел, да, по NASDAQ. Может пойти вверх абсолютно. Но мы возле daily уровня. Если перейдем налево, видите, он тянется аж оттуда. Далеко. Не будем долго листать, ладно. Слева. Давайте на час перейдем. Чем мы мучаемся? Вот здесь, видите? Да, рынок может пробить, но очень сильный уровень. Что значит очень? 1, 2, 3, 4, 5. Очень много касаний. Такие уровни редко пробиваются с маху. Вот раз и пробили. Это бывает редко. Могут пробить, потому что если пробить, следующий 120 вол. Вол – это волатильность. Вот здесь. Вчера мы классно, я говорил, да, пробежались по похожему тренду. Сегодня поменьше, но все же. Мы с вами планировали нарастить здесь, но стопы большие, потому что если я здесь куплю 60 на 50, не стоит наращивания того. Итого мы закрыли лосс, да, классно, и сделали прибыль. Не очень большую, учитывая, что я вошел с небольшим опозданием, но еще наблюдаем. Если будет еще один трейд, этого хватит на сегодня. Еще один хороший трейд нам нужен. И вот, когда ты видишь такие ситуации, делать скриншот, отмечать вход, брать вот инструмент для скриншотов. То есть вот вход, зона входа трейдера. Итак, чтобы видно все было. Вот так, хоп, скрин. Вот так выделять, показывать для себя обстоятельства, контекст рынка. Таким образом, учиться замечать вот эти закономерности, откуда приходят большие движения, потому что в реальном времени их будет сложнее распознавать. Но когда
вы 10, 20, 30 раз смотрели на одну и ту же картинку, видели, участвовали, вы начинаете к ней привыкать. А сразу, что вот как мне понять, что вот здесь вход, это возможно через именно такую работу. Угу. Очень-очень важно. Давайте смотреть. Нас так засранец на экстриме. Хочешь, чтобы я его продал? Не. Рынок очень сильный, чтобы я его продавал. Можно отсюда продать, но это не моя история. Я не буду здесь входить. Я не торгую на sell в таком контексте от уровня. Я торгую на sell от уровня, но не в таком контексте. Евро-фунт замерз пока. Да? То есть, если цена дошла до первого тейка, стоп второй в БУ ставим. Или немножко сокращаем. Тут трейдер может протестить, посмотреть. Но обычно, если этот паттерн, цена намерена еще уйти, редко после достижения 38 да, рынок будет идти тестить макушку. Это реже будет. Обычно протестит 38, может потоптаться, упадет на 61 и может потом дальше спокойно пройти ниже. Во всех лучших паттернах такая история. Золотой стандарт, да, тест уровня стрелочный. Нет, здесь нельзя селить. Только после вершины, возможно, да, если рынок увидит TC, упадет. Это плохая вещь, селить здесь. Это не мой репертуар. Это не мой репертуар. Неплохо сегодня в целом, да. Закрыться в плюсе и уйти в плюс лучше, чем вчера, это хорошо. Вчера был прибыльный день, очень. Вчера 3 профита подряд было. Самый основной по NASDAQ я сделал. Сегодня один лосс, один профит, который больше лосса. Это важно, да. Пусть не так много, может быть, да. Но дело не в этом. Да. Абсолютно. Самый такой день был, по-моему, среда. Такой мутный, если не ошибаюсь, да, среда. А все остальные нормальные дни такие. Стоит вам поймать, точнее не поймать, а получить от системы 3 паттерна в течение сессии, вот таких, за одну сессию. Класс, что еще надо? Мы почти достигли 61,8, да, по этому. По еврофунту можем скорректировать, да, наш take profit по ходу. Вот цена ушла чуть-чуть выше, да, вот так скорректируем, и мы видим, что цена достигла второго take. То есть не пытайтесь здесь быть идеальным. Еще раз, цена должна тикнуть здесь, тикнуть тут, а чаще всего так и будет. Но не берите все случаи. Вот если она сюда ныряет, и у тебя здесь тейк, бери тейк. Не надо ждать, что она прям должна пройти через него. Ну, это глупо, даже как-то, на мой взгляд. У меня были ситуации, например, тейк стоял на уровне, цена прям возле уровня уже топчется. Я такой, нет, пусть дойдет. Бам! Вниз, и все, и хер в тучу пунктов просрал из-за какой-то там 2-3 птиков. Но вот эти глупости, они свойственны. Я бы сказал, болезненной трейдерской душе. Да, когда ты очень такой раздраженный, недовольный своим трейдингом, начинаешь с правилами перебарщивать, крайности с крайности в крайность. Это вот такое бывает. Поэтому я рекомендую все-таки не быть таким трейдером. Быть гибким, нормальным, адекватным к тому, что вы будете эмоционировать, будете косячить, будете опаздывать иногда на сделки, будете пропускать хорошие решения. Это все хрень. Просто пусть это будет вокруг вас. Да. Это оно и так и будет, но важно, чтобы вы это допустили у себя в сознании и не противились этому. Вот что важно. Если вы будете противиться, получается, вы боретесь с тем, что, в принципе, невозможно
не то что преодолеть, а там, избавиться, скажем так. Да? То есть вы боретесь со своим естеством, да? Что вы человек, вы можете совершать ошибки, быть эмоциональным, вы работаете в среде неопределенности, тем самым вы более склонны к тому, чтобы быть эмоциональным. То есть вы боретесь с естественным ходом событий. Да? И тем самым вам становится намного сложнее торговать и делать деньги. Поэтому принимайте вещи, какие они есть, и просто фокусируйтесь на положительных аспектах вашей собственной торговли. В первую очередь технической, увидели сигнал, фокус, да, психологической, ну и дальше финансовый, то есть менеджмент, как с этим поработать, как этим управлять, чтобы сделать деньги. Да, или больше денег, скажем так. Видим, хорошая вершина двойная, но никаких продаж. Не надо. Нам такое не надо. Рынок очень агрессивный. Я бы предпочел купить на пробой даже, чем искать sell. Да. Хотя это daily уровень, но внутри дня цена может спокойно проскакивать. Кто покупает, для этих быков им насрать. Какой-то daily уровень. Они будут покупать, пока растет. Потому что столько времени NASDAQ падал, и сейчас вдруг стал индекс расти. Да, они сумасшедшие будут набирать столько, пока не знаю, там что-то не произойдет. Поэтому нужно быть очень аккуратным. Внутри дня порой бешеные. Очень быки могут быть бешеные. Робот настаивает, что здесь будет паттерн. Блин, эти две линии, давайте их уберем. Я прям маячат, зачем они нужны вообще? Разделители, линия ASK. Вообще не понимаю. Чего на них смотреть-то? Только глаза мазут. Вот так. Цену уже видно и все. Спред. Чем мне спред нужен? Так, у нас паттерн по австралийскому доллару. До этого был buy паттерн, смотрите. Да, еще раз берем Fibonacci, смотрим. Смотрите, как рынок нырнул, до стопа не дошел, и тут же отлетел. И сейчас мы завершаем паттерны, 2 подряд. Так, ну что, мы потихоньку заканчиваем нашу торговую сессию. Увлекся этими паттернами. Смотрим на золото, здесь ничего, NASDAQ здесь ничего. Все, на сегодня торговая сессия завершена. Благодарю за внимание. Хотите торговать с нами, всю информацию можете получить по ссылке под этим видео. Переходите на сайт, смотрите тренинги, читайте описание, задавайте вопросы и встретимся либо на онлайн-торговле, ну, либо вы сами встретитесь с системой и будете торговать по ее сигналам. Все, пока. До связи.